Советским Союзом, Россией, Китаем. И вот в этом мире мы имеем свое место, и наше место всегда будет, особенно у коренных народов. А у нас, в нашей стране, посторонних народов нет. Мы все коренные, мы все свои. Вот это тоже надо учитывать. Мы не нация иммигрантов, как некто, которые там куда-то приехали, там живут. Вот мы свои. В этом отношении есть на что опираться. Вот. А прошлое наших, вот у наших народов, особенно вот кочевников, это очень давние традиции. Причем о кочевниках я как-то в свое время казахстанскому телевидению тоже давал интервью, и там потом спустя много лет я заново послушал, там я согласился с самим собой, что тоже, что вот как раз цивилизация кочевников имеет большие перспективы. А потому что наша цивилизация, она была связана с ландшафтом, с природой. Мы не наносим ущерба природе, самое главное. Вот возьмем другие живые существа, кроме людей, человеков. Они же живут, существуют как... Они созданы Богом, природой. Они же не нарушают среду обитания. Только человек нарушает. Только человек разрушает места, где он живет. А задача сохранить сегодня планету Земля. И на планете Земля на Западе зря паникуют, что 7 миллиардов, мол, много, 6 миллиардов надо истребить. Кого они собираются истреблять? Самих себя или кого? Они себя не хотят истреблять. Им надо сказать, а вы, дорогие друзья, товарищи, протестанты, как вы начали вот это капиталистическое общество, вы же создали неправедную экономическую и социальную систему. Вот если эту систему, если измените, а я знаю, что на Западе, в Америке, я слышу, интеллектуалы уже это понимают, они уже осознают. И даже великий Киссинджер, который недавно ушел, главный дипломат в мире, он говорил, что уже вот их система исчерпала себя, и они понимают, что нужно создавать, переходить к новой системе, но это не так просто. Вот. А наши народы, вот кочевые народы, мы, к счастью, избегли вот этого тяжелого такого капиталистического прошлого. Мы развивались в 20 веке в условиях другой власти, и нас тоже вот за последние 33 года макнули, так сказать, в неведомое для нас. Мы этот кризис, я вижу, все-таки благополучно переживаем, все народы. Кто как, вот в разных республиках по-разному, но все равно. И это видно, что у наших народов есть здоровые силы генетические. Вот это. А у кочевников же ничего же, мы же не разрушали, нам ничего не нужно было. Природа. Мы в земле не ковырялись. Вот у монголов нельзя землю копать, оскорблять землю нельзя. Это имеется в виду вот шахта, заводы, фабрика. Почему они не производят? Потому что кочевники жили такой гармоничной жизнью с природой, с культурой, со своим бытом. Это даже, я бы сказал, предвестие космической эволюции человечества. Вот в этом отношении. Вот наша, именно наша цивилизация. Вот скифы, описываемые Геродотом, которые появились в степях к северу от Черного моря, они тогда были одеты в штаны. Значит, климат был холодный на юге нынешней Южной России или Украины, там до Дуная. И они разводили что? Пишут скифы млекоеды. Что такое млекоеды? Понятие древних эллинов. Кумыс пили, кумыс. То есть они разводили табунное коневодство было. Значит, там в степях нынешней Украины или Северного Кавказа земледелия не было. Значит, природа не позволяла им быть земледельцами. Вот поэтому они вот так жили, и они никакого ущерба ни природе, ни тем более себе не наносили. И вот поэтому в этом отношении особенности нашей кочевой цивилизации надо заново изучать. И я думаю, что интеллектуалы высоколобые к этому уже идут. Американские интеллектуалы, которые раньше презрительно смотрели, они потомки пуритан, которые даже диспут устраивали. Являются ли индейцы, язычники людьми или животными? Если они не люди, значит их можно было истреблять как бизонов. С этими связано, почему они уничтожили индейцев-то. А сейчас они очнулись, поняли, что как раз наступило время,
что их технологическая цивилизация зашла в тупик и приводит их к гибели, к войнам, ко всему. Я не буду это все подчеркивать. Экономическим. Вот. Теперь они понимают, что надо учиться вот у этих народов, обращаться к их знаниям. Причем они это понимают на полном серьезе. Мы в России пока еще в интеллектуальном отношении к этому только подходим. Хотя в России представлены все уклады человечества, потому что народы у нас очень разные. И у каждого народа есть свой положительный опыт. Но надо этот опыт мыслителям нашим, философам, социологам, надо найти. В XIX веке в этом отношении очень много выходило хороших работ. А в советское время, когда была другая идеология коммунистическая, это все закрыли. А сейчас вот много же изменений произошло в жизни за 100 лет. Мы сегодня совсем другие люди, пусть даже несколько раз преображались в течение 20 века. Вот это все надо нашим исследователям, нашим ученым изучать и давать итоги и выводы делать, чтобы на основании вот этого нам развиваться дальше в перспективе в будущее.